Япония – высокоразвитая технологическая страна, которая известна своими технологиями. Но если поднять голову на небо, то небо будет все в проводах. Многие из вас, когда смотрят мои видео о жизни в Японии, о японских улочках, городах, прогулках, часто задают вопрос, почему в Японии такое большое количество столбов и проводов висит над головой? Неужели это красиво? И почему японцы не закопают все провода под землю, чтобы сделать улицы намного красивее? Сейчас я нахожусь в одном из центральных и самых дорогих, крутых районов Токио. Район называется Гинза. В центральных районах Токио, конечно же, проводов нет, все провода спрятаны под землю. Здесь очень красиво, приятно гулять и особенно приятно делать фотографии. Но если немного отойти от центра Токио, удалиться куда-нибудь в спальные районы, то просто достаточно пойти в район Асакуса, где построили новую красивую телебашню Tokyo Sky 3, которая является самой высокой телебашней в мире. И вот если вы там захотите сделать фотографию, то у вас будут проблемы, потому что на всех фотографиях небо и Tokyo Sky 3 будут закрывать большое количество проводов. Когда гуляешь по обычным японским улицам, задаешься вопросом, почему все так печально с этими проводами, столбами и трансформаторами, которые еле как держатся за эти столбы. Неужели японцы не понимают, что это не очень красиво и провода нужно прятать под землю? Эта проблема началась еще после Второй мировой войны, когда вся Япония, в частности город Токио, были полностью разрушены после американских бомбардировок. И страну нужно было снова перестраивать, поднимать. И здесь уже не особо задумывались, как будет выглядеть. Дома строились в разброс, архитектура была разная. Ну и самый дешевый и простой способ восстановления коммуникации – это были столбы и растяжка проводов. В центре Токио со временем, во время экономического бума, когда начались развиваться бизнес-районы, перестраиваться здания, строить огромные многоэтажки, столбы и эти провода мешали. Поэтому в тех районах, таким является Гинза, провода, все коммуникации спрятали под землю. Но вот в окружающих районах, в спальных районах, все столбы и провода, все осталось. Если хорошо присмотреться к столбам, то можно увидеть, что помимо электрических проводов, к ним также подключены другие коммуникации, к примеру, провода интернет-компаний. Почему же сейчас, в 21 веке, японцы не уберут эти столбы и провода? Неужели это так сложно? И здесь хочется ответить «да», потому что есть несколько очень важных причин, которые мешают японцам все это убрать и закопать. Первая проблема – это, конечно же, финансы. В Японии уже давно прошел этот экономический бум. Последние 20, почти 30 лет в Японии дефляция. Цены практически не меняют, но экономика немного из-за этого замерла. Но все же, я думаю, что для Японии найти финансы сложно, но можно, учитывая, что последние годы особенностью японской экономики является то, что японский банк печатает очень много пустых денег, но инфляция практически нулевая. Следующая, одна из самых главных причин, почему японцам очень сложно сейчас это сделать, это то, что здесь возникает конфликт и необходимость договариваться с владельцами частной собственности. К примеру, возьмем вот этот столб, к которому прицеплены провода различные, кроме электрических, еще линии интернета, и также висит на нем трансформатор. Чтобы убрать этот столб, в принципе, не требует много усилий убрать столб и провода закопать под землю. Но самая главная проблема – это найти небольшой кусок земли, где можно разместить трансформатор, который находится сейчас на столбе. Взять его поставить на дороге нельзя, потому что это дети, это небезопасно. А вот договориться с частником, чтобы взять у него маленький кусочек земли и поставить там трансформатор, очень сложно. Во-первых, в Токио не так уж много земли, и вся частная собственность, каждый сантиметр, каждый метр земли очень важен, ее очень мало. Поэтому частнику отдать просто даже за хорошую сумму денег небольшой кусок земли – это большая проблема. Ну а в Японии частная собственность очень сильно защищена, поэтому государство насильно никого заставить или забрать кусок земли
не может. Поэтому вопрос с финансами и с ресурсами, чтобы убрать столбы, более-менее в Японии решен. А вот с вопросом, как договориться с частниками, чтобы, может, как-то выкупить у них кусок земли или договориться о аренде куска земли, чтобы разместить туда трансформаторную будку, чтобы она была защищена, чтобы во время сильных дождей ее не затопило. Данный фактор очень сильно тормозит Японию, чтобы отказаться вот от этих ужасных столбов и проводов и вот этого неба в полосочку. Что касается безопасности, то столбы здесь немного находятся такой в серой зоне. Вроде бы последнее сильное землетрясение, которое было в Японии, ну и в Токио в частности, в 2011 году, и достигало оно почти 7 баллов, все столбы удержались, хотя иногда кажется, что они еле-еле стоят, некоторые столбы полностью под таким наклоном находятся, и кажется, что небольшое землетрясение, они упадут. Но нет, вроде все держится, проблем нет. Но здесь есть второй момент. Новый мэр Токио когда-то жила в Кобе, и на момент, когда там было одно из самых сильных землетрясений, город был наполовину разрушен, столбы эти не выдержали того землетрясения и попадали, что создало очень большие проблемы для экстренных служб, для пожарных, скорой помощи, потому что они просто не могли добраться до места назначения. И вот после того, как новый мэр Токио, женщина, возглавила город, она подняла вопрос, что нужно эти столбы убирать. Вроде более-менее, как я уже сказал, финансы нашли, ресурсы взяли и решили, уже в планах есть убрать около 4 или 5 тысяч столбов, начиная более-менее с центральных районов Токио и уходя в окраины, в спальные районы. Но когда это начнется, непонятно, потому что договариваться с частниками в Японии, особенно с пожилым населением, очень сложно. Ну вот как договориться с некоторыми частниками, если у них просто около дома земли, ну вот полметра. Поставить здесь трансформаторную будку, это значит просто забрать последний метр свободной земли. Ну а в некоторых домах просто вот так вот дом, 30 сантиметров, стена и общественная дорога. Трансформатор физически здесь поставить невозможно. Так что проблема с небом в полосочку, с большим количеством проводов, в Японии еще будет, я думаю, 10, 20, может даже 50 лет. Решить этот вопрос будет сложно. Ну а пока остается терпеть, ну а фотографам, которые фотографируют в Токио, остается пользоваться фотошопом и аккуратно замазывать провода. Ну а на сегодня все. Если вы не подписаны на мой канал, обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить новые видео о жизни в Японии. Ну а на этом все. Всем пока!